Всем привет. Всем привет! С вами Юля, Алиса. И сегодня мы будем снимать челлендж, но мы не знаем, как он называется. У нас есть такой скотч. Мы будем задавать вопросы, и кто ответит неправильно, тому клеим скотч. Ну, если кто знает, пишите в комментариях. Ну что ж, давайте время не будем задерживать. Поехали. Поехали. Давай, кто... Кто, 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 кто выиграет, тот задает вопрос. Ладно. Суе ножницы суе фа. Цуе ножницы, Цуе фа. Я первый задаю вопрос. Так. А что будет? В каком году родился мой брат? Ты мне это не говорил. Я тебе сто раз это летом говорила. Тысячу раз, я не знаю. Я, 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 тебе все уши про него прожужжала. Сколько ему лет? Ему три года. Три. Он в род... этом году четыре. Он родился в 2000... 2007 2012 июль вы Две... 2012 точно Я ж те... блин у меня скотч что-то тупит Только стой Почему он 2012 -го? Да потому что ему сейчас будет в этом году 4 года ну. А сейчас 2016 это А год. ты месяц тоже считай В 2007 он у тебя родился Как в 2007 если он на 6 лет старше Ладно, проехали. Ты че? Почему... Еще он родился? А? Если ты его на 6 лет старше, значит он родился в 2010. Подожди, давай-ка я посчитаю. Так, я его... Так, он родился, когда мне было 6 лет. Сколько... В okay. 2012 году он родился, Юль. Что ты ta... мне jail... голову морочишь? Не chu... может быть в 2012. -го. Точно не в 2010. В 2010 я еще на танцы не ходила. А в 2012-м я начала ходить и бросила. Так что не надо мне тут ля-ля гнать. Мяу. Блин, видите? Давай. Сейчас, подожди, дай подумаю, как нибудь О, блин, они у тебя не клеятся, слушай. А, волосы. На тебя они не клеятся. Вот так больше. Ей ну, ну, я головилась. Ладно. В каком? В году мне подарили... Подарили рыжего. Подожди, я сейчас скажу, я помню. Ну. В каком году ты родилась? В 2004. Ух ты, какая ты взрослая. В 2011 году. А когда его подарили? Две тысячи Да, да точно, блин. Как-то две 2012. В 2012. две тысячи Короче, кричи, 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 а чосик? вообще а как говорить-то буду? Всем. Отдышайте. Чем. <laughs> Логически. А -а -а. Он на мне не держится. Так, ну что, давай. Ты такой вопрос задам, Ты вообще в жизни не сейчас приклеится, больше не отклеишь. Так, все, так. Этот Это ты просто знаешь. Я была маленькая, на какой кружок я ходила? Я тебе вчера это говорила, вчера это было. Вчера, да, вчера. На какой кружок я ходила в детстве? Единственный, единственный кружок. Я тебе вчера все уши по нему прожужжала. Лепка. Нет, танцы, Юль, я тебе сколько я тебе раз про них сказала? Ты мне не говоришь. Я вчера танцы. тебе все. Я, я ходила на танцы, у меня даже фотография есть. Сколько я тебе рассказала-то это? Я даже не, не сосчитаю. Ты мне этого не говорила. Вчера ты мне этого не говорила. Но говорила же все равно. Но вчера не говорила. У нас будет по пять вопросов. Да. Нихера. Это тебе вместе. Ну ладно, ладно. Давай сюда. Иди сюда. Только тянет все. Да, ты чего хотел? Да. А, у меня нос уже весь, я не могу. Но она мне не держится. Итак, так Ши -ши -ши. О. Только задавай вопрос, про который ты мне говорила. Я тебе говорила про все причем. Прям про всю твою жизнь. С да. годика первые твои шаги, блин, как ты блеванула, как чихала, как кашляла, Да. Эм, а сколько мне купили новую мебель? Ты мне это не говорила. Когда ты говорила. говорила? Когда? Летом. Я тебе все уши Сорян, у нас... Я тебе все уши шпрошу. Я не знаю, не Юль. Знаешь. 2014. 2014 Нет. В каком? 2013-м? тринадцатом. На, На, а где тут? Не знаю. Я вот так вот пальцем провела и искала. Сорян, сейчас мы найдем. А, у нас мы подумали, у нас будет три вопроса, потому что очень сильно все тянет. Нифига, как ты сделала. Ну ладно, открывайте прям так. Ага. -а. те тоже мне сделаю. Ты чё? Это вообще это слишком много. Сорян. Ты, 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 ты так волосы твои. Вот тут я сейчас так, что волосы. Пиратишка. Эй, пиратишка? Так, это последний вопрос Юли, и Юля мне задает последний. Сейчас а. Ну... Какой мой любимый праздник? День рождения? Нет! А что? День детей. Ну это 1 июня. День защиты детей. Ну просто мне на него все понятно. А ты мне реально не говорила вот про это. Юля! Я тебе летом еще 1 июня все уши прожужжал. Сегодня мой любимый праздник. О, как светает. Так. Сорян, тут моя сестра смотрит мультики. Сорян. Ей. Это Это А у меня в последнем раз. А ты не знаешь. Ну, это моя месть. Только аккуратно об глаза не надо. Так. Не спорь со мной. Найди ты поближе что-то от меня. Это меня. Ну так и должно быть у меня. Да я еще не сделала. Она не дает скотч повесить. Все уже. Борода борода. Давай последняя. А чё, может, я отвечу на этот вопрос? Ну, посмотрим. вот, А что, может, будет ничья тогда, если? Давай, говори вопрос-то. Что, ты мне скотч хочешь просто так наклеить? В какой... В каком году я поменяла свой телефон? Вот это я тебе говорила. Все уши про него прожжала. Мне в такой-то день, в такой-то год подарили новый телефон. Так, сейчас. Вот, прям рот. Сейчас. сейчас. Вс минут. Ну. Да думаю, я, подожди. Давай, борей. А, Ах, глаза. Сколько у тебя этот телефон для уже? Я, я не считаю. Блин, волосы. Я не знаю. Знаешь. В 2012-м? Нет. А в каком? В 2014 Ты, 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 ты! Да, да ты чё, полскотч? Полскотча нет! Ну вот так, вот так. Нет! Вот так, все. Ты же все... больше <с сделала. И что? Ты мне больше сделала. Ну, и что? И что? Ладно. Нет! Да! Нет! Всё! Всё! Итак, всем пока. Ставьте лайки, дизлайки. Всем пока. До новых встреч.